Перерыв устраивает? Чем мы ноги будем делать чистим? Я готова. Готово? Да, пап, ну только руки. У тебя вилка. Лондон. Папа, я водой немного помою. Да. Папа, можешь немного этой водой немного полить ко мне на руки? Сейчас. Можешь, пап? Да. Лимончик, папа, вылился. Но сначала я хотела начать с этого. Папа, я все хочу начать. Нет. Это блюдо. Папа, это что ли блюдо? Рядом. Папа, это блюдо будет? Если там можно покатать ногами. Сейчас выключишь. А? Сейчас выключишь. Вот у меня все будет сделано. И крутая у меня жизнь. Это точно, сидишь на океане, кушаешь. Так, смотришь. Собачка. Ага. Не. Папа, возьми скол. Диана, иди кушай. Пожалуйста. А почему ты когда не кушаешь? Я всем снимал видео, чтобы... Это меня снимал. Я сделаю, чтобы еще знали, что я с тобой. А давай покупаем вместе потом, когда мы докушаем. Ага, что это? Что с вами классно. Тебе надо Вы ничего не видите. Иди сюда, чтобы я океан снимал. Свою же яму. Готово. Я бегу. Немного ноги намочить.
минута. Я не понял. Ладно, не пытаюсь только сидеть. Да, сам там совсем не рядом. Понимаю, почему все так? Вот, так чётенько. Сегодня чётенько. Мы все походим в городе. Не холодно. Холодно. Это холодно. Маленький кладик, представляете? Да, лягушка была красивая. Обязательно. Быстрее. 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 Папа, я немного его вот так подержала камеру. Это ничего. Просто это оставалось. Смотри. Пап. Ого. Огонь. Подожди. Что это ты нашла? Краба. Крабика маленького? И окушка красивая. А эти я сам. Let me put you in, put you in. What he say? Light up the, working the, and I make it go, Right. Put you in. Ja. Ай, як це порвало. How you been? What you on? In and out of time zones. It's about time. I put the time in. Time to put you on the time that I'm on. Since you tired of the lies and these hoes. All that crying on the phone. Look, I'ma put you first class. Act up. I can. Еще тут пап. Как на коленях. Все. Да, закончилось. Надо сбегать. Ее налить. В океанской водой. Папа, стой. Все, уже все готово. Все, давай. Вот такой у нас дом вид. Как тебе из дома, наш вид из дома? Папа, а мы будем купаться? Я уже сказала. Стою. Давай, быстрее иди. А то помокнешь насквозь. Секретное местечко.
Иди. Папа, А, идем за мной. чё? Куда? Папа какой-то большой камень возьмет. Папа, вот держи. Посмотри, пап. Мы просто будем вот так ломать камень, какие-то такой маклад. Идем. Идем. Куда? Побежали к воде. Кто кого? Смотри, пап, можно ломать камень. Хочешь? Ломать. Круто, да, пап? Ага. Тут их легко ломать. Да, пап? Да. И можно вытаскивать руками. Идем? Пошли. Какой теплый камень нагрелся. Папа, я вот так сделаю. Я готова идти до коленей. Кстати, вода теплая, я попробовал. Ну как теплая? Для океана теплая. Ну, папа, Да? давай, еще быстрее. Побыстрее? Папа, мне нельзя толкаться. Я тебя догоню! Папа, еще один краб. Еще один? Он еще больше. Ага. На камеру снимай, да? Да, снимай. Сейчас я буду делать кашу. Папа, ничего, если немного это запахтится? Что запачкается? У нас же куча одежды. Папа, я иду трусы одену. Или папа, или... Да, папа, Ай, пошли костюмы оденем, все. побежали. Да быстрее, типа. Давай. Побежали? Я тебя догоню! Я тебя сейчас булочки твои сейчас хочу! О, папа, хочешь макароны? Да, давай поем. Ам-ням-ням-ням-ням. Вкусно. Да, осторожно, две машины. Ты фотомодель? Ого, как ты классно кинул. Ты меня чуть не убила! Так, наш секретный чемоданчик. Помнить стоп-луки еще. Да. Теперь знают наш секрет. Да. Это что? Это мой. Это мой. Папа, если сегодня тепленько, я могу без перчаток по доске там ходить? Да, мы доску возьмем, пойдем поплаваем. Просто ты будешь лежать, а я тебя погрею. Папа, я еще покатаюсь, я еще поплаваю. Да.
Пока руки не замерзнут, да? Так, наверное, трусы одень. То иди за машину вон туда, вот там. Возьми трусы себе. Дядь. А где ты их складывала? В чемодан? Да. А где те? А, вот. На, Диан. Одень вот здесь вот. В уголку никто.